вообще было? Взять в руки лопаты и вспомнить зиму. Казанские дворники сегодня снова соскребают снег. Погода отличная вообще, прям радует. Честно, А то снежок уже- не удивляет? Нет, очень даже рада ему, давно не было. Ждем, когда растает. Зато не рады те, кто сегодня на дорогах. Ледяной дождь парализовал весь электротранспорт столицы. Вереница троллейбусов застыла на Ленинской дамбе. Транспортный поток заморозился с 7 утра. Сложнее всего оказалось тем водителям, чей маршрут лежал через мосты. Когда я туда, в Саидгалиево ехал, в сторону вокзала, невозможно было вообще. Все заледенело, получается? Да, замерзла линия. Энергия отключается. Как энергия дает, чуть едем, отключается. В метроэлектротрансе признали, погода внесла серьезные коррективы в движение транспорта. Некоторые из троллейбусов стояли больше 3 часов. С утреннего выпуска, у нас выпуск начинается с 4 утра, движение было затруднено. Самый большой наш простой, задержка движения сегодня, это с 7 утра до 10:50. Стояла улица Взлетная, это 3-й маршрут троллейбуса. Перепады температуры оставили без света 41 населенный пункт и 15 тысяч жителей республики. Восстанавливают до сих пор, работает 20 аварийных бригад. Ситуация на дорогах сложнейшая, заносы и гололед. В Пестричинском районе из-за обгона произошла крупная авария. В итоге 2 пострадавших и 2 погибших. Если ситуация к вечеру не улучшится, то выезд большегрузом и междугородним автобусом запретят. Сейчас в штатном режиме работает лишь Казанский аэропорт. Метеорологическая обстановка не повлияла на пополнение полетов в международном аэропорту Казань, несмотря на незначительные задержки нескольких вылетов, связанных с обливом воздушных судов. В Казани с тяжелыми травмами госпитализирована женщина. На нее утром упало сломанное ветром дерево. Многочисленные переломы и раны. Ее госпитализировали в состоянии средней степени тяжести. И пока просвета в погоде не предвидится. Альбина Минибаева, Амир Залюшев, ТНВ, Казань.